Люблю тебя. И я тебя. У тебя не жизнь, а детсад. Моя жена – архитектор, а я забочусь о детях. И эта система неплохо работает. На тюрьму какую-то больше похоже. Как дела, Гек? Сони! У меня днюха скоро, жду. Никаких отмазок. Вы были так близки. А потом я вырос. Не хочу тратить выходные на Гека и шайку малолеток. Знаешь что? Я сама с Дэшей Мэйвой на каникулы съезжу. Ты никуда их без меня не возила. Я их мать, так что я справлюсь. Меня терзают сомнения. Ты слышал? Нет. Дэш, собирай чемоданы. Развлекись! Все папаши мечтают о выходных без семьи. Время для себя. Да! Как первый день свободы? Круто, гольф с моими стариками. Барбекю в секретной кафешке. Брат, ты как? Пойдет. Ежай-ка-то к Геку. Сони, малыш! Снюхай! Спасибо, брат. Круто выглядишь, опа! Эй, поздоровайтесь с моим старым другом! Полотенце не надо? Не, обойдусь. Это не только мой праздник, он наш. Ладно. В сказочной калифорнийской пустыне! Свой фестиваль. Да, в какой-то дыре. Где туалет? Вон там. Это же ведра. Да, и очень удобные. Привет, малыш. Маленький котенок боится? Вот, блин. Так, спокойно. Спасите! Меня съест лев! Помогите! Спасите! О, господи. Настоящий дикарь. Крупная кошка против большого пса. Это большой пес. Я большой пес! Да что это с ним? Отрубился. Буч и Санден снова вместе. Святые угодники! Что, оттянулся по полной? Ты будто заново родился. Я накуролесил, сознаю. О, господи! Сосиска под кетчупом. Не тронь. Сорян. Да что не так? Гек толкает на беспредел. Давай прыгнем вместе. Ты всегда сходишь с ума, но это уже перебор. До скорого! Сони, я за тобой. Раскинься, как морская звезда. Она не летает! Я говорил тебе, ты сможешь. Обожаю тебя! Я тебя... Время для себя. Озвучено для канала в рейтинге.